Приветствую всех, Виктор Анатольевич с вами на связи, надеюсь микрофон работает на ОК. Как я и обещал, мой очередной обзор. Обзор вот такого вот универсального устройства в жару. Это мини-вентилятор ручной на аккумуляторной батарее. Ну, что могу сказать о данном устройстве? Особо сказать, модель, называется он LED Digital Display Fan, модель номер N15. Есть разные расцветки, как вы видите. У меня вот белый попался, я покажу сейчас. В принципе, нормально, имеет и мощность, и скорость, и аж 5 режимов. Аж 5 режимов он имеет, Аж 5 режимов имеет такой вентилятор. Плюс имеет подставку под смартфон. Для шнура, сейчас покажу, В комплекте идет инструкция. Кстати, на русском языке ни слова нету, все только на английском, в любом другом языке, только на русском, на украинском нет. Вообще на наших языках нету. Это инструкция на 4 языках международного общения, только не на русском. Как-то вот так вот. Что очень меня смутило, мне пришлось использовать Google переводчик, приложение искать в интернете хоть какой-то вариант электронный, чтобы перевести там с помощью Google, чтобы так удобнее мне просто. И я перевел себе на русский язык его с помощью программы Google, специально там переводчик есть, программа такая. И я так более-менее что-то понял в общих чертах, Иначе просто, капец. Я ж не понимаю по-английски, я иностранных языков не знаю, не владею. Так, в комплекте идет к нему вот такой вот шнур Type-C, так что можете не волноваться. Type-C, он правда короткий, видите, капец. Идет к нему шнурок, обалденный шнурок на шейку. И там цеплять, я сейчас покажу все. Цеплять не очень, придется немножко поморочиться. И вот такая идет еще плюс к тому всему идет вот такая вот колечко ароматическое с ощущением этого океана. Обалденная штука. Сейчас по факту расскажу все. Значит, вначале давайте технические характеристики. Я буду смотреть в интернет-ресурс, потому что я иначе так все не запомнил. Так что извините, я буду читать и говорить. Надеюсь, микрофон понимает тему, Я буду смотреть в монитор и говорить вам о данном устройстве, потому что я иначе не смогу. У меня ж плохое зрение. Итак, инструкция руководства пользователя, упрощенная так называемая инструкция. Модель FAN номер 15, N15 точнее, портативный светодиодный цифровой дисплей фон, руководство по эксплуатации. Значит, руководство было создано и сформировано 3 ноября 2023 года. Это самое, что я смог найти инструкцию, и чтобы она можно было перевести на русский с помощью Google переводчика. Это все, что я смог найти. Больше нету никаких вариантов. Итак, поехали, инструкцию. Итак, идет дальше к нему описание. Я сейчас опишу, я сейчас все расскажу. Сейчас вкратце просто технические характеристики. Итак, модель продукта номер N15. Мощность продукта 2,5 Вт. Что, кстати, шикарно, обалденно. Напряжение батареи 3,7 вольт, что тоже уникально. Модель аккумулятора, кстати, встроенная батарея аккумуляторная, она встроенная, поэтому крышку снять довольно накладно будет. И нет смысла. Она встроенная аккумуляторная батарея, Поэтому если что-то с ним, он дешевый, они дешевые, лучше уже купить новые с новым аккумулятором, само собой. Чтобы не заморачиваться. Это так, мой совет, а вы уже как хотите. Там проблема его разобрать, снять, это для меня, для плохого зрения человека, для меня проблематично туда лезть, это мелкие детали много там, не хочу я. Что-то зацеплю, что-то поломаю, не хочу я. Мне уже проще новый купить такой же. Они дешевые, я сейчас объясню, сейчас я все расскажу. Так, значит, литиевая батарея 18650, чтобы вы понимали, какая здесь аккумуляторная батарея встроена. Так, входное напряжение, ток, 5 вольт, 2 ампер. Обалденно. И заряжается, кстати, быстро, недолго. Так, материал продукта, это пластик IBC PC, Печатная плата, чтобы вы понимали, внутри.
короче, вот такая вот тема. Ну, размеры, сейчас вы уже сами видели размеры продукта, и базовые размеры, все видели. Вес этого продукта всего 190 грамм данного портативного ручного вентилятора на аккумуляторной батарее. Всего 190 грамм. Так, цвета, само собой, я уже показывал, какие цвета на коробке указаны. Мне достался белый. Так, исполнительный стандарт, ну это так переводится дословно, это точнее, в общем так переводит, так переводчик Google так перевел, так что извините, там на английском по-другому чуть, но я просто цитирую, как перевел Google, как перевел данную инструкцию на русский язык. ГБ 4706, точка 27, среднее тире 2008. Вот такой вот стандарт. Ну что еще? Структура продукта понятна. Я сейчас все объясню, покажу. В принципе, вам сейчас все покажу, что к чему. Он имеет 90 наклонность. Его можно наклонять. Сейчас я покажу. 90 градусов наклонять его можно. Короче, сейчас я все покажу. Значит так, первый режим. Сейчас покажу. Первый режим это у нас сон-ветер, сонный ветер. Короче, это самый легкий, самый простой режим. На нем аккумуляторная батарея прослужит очень долго. Сейчас я объясню. На втором режиме это у нас естественный ветер. На третьем режиме это освежающий ветер. Кстати, обалденный режим. Рекомендую. В жару выручит очень. Очень обалденно. Тоже проработает более-менее нормально. Сейчас я объясню, все расскажу. Четвертый режим прохладный ветер. И пятый режим циркуляция воздуха. Это самый обалденный режим. Когда в жару вообще спасает, когда плюс 35-40. Но аккумуляторная батарея будет разряжаться быстрее. То есть потребление будет больше. Емкости, энергия заряда аккумулятора будет больше. На максимальной пятой скорости не рекомендую. Он быстро у вас будет уходить, как говорится. К разряду, короче. Что еще? Аксессуары для продукта простые я уже описал. Сама коробка показал уже. Провод для зарядки. Type-C. Аккумулятор сам 18650. 1 на 2 дюйма, короче, размер аккумулятора. Ну и дальше, само собой, само устройство, говорю. Уникальное, красивое, все. Ну что могу сказать. С водой лучше, чтобы он не контактировал, лучше избегать его, беречь от воды, чтобы вы понимали, от брызг, от всего прочего. Во время его работы тем более. Лучше поберечь его. Осторожно быть. В принципе, он пригодится в жару очень шикарно. В огонь не рекомендуется его бросать в огонь, потому что будет взрыв, будет беда большая. Так, не рекомендуется его перегревать, иначе будет проблема. У него нету предохраняющих режимов, поскольку это дешевое устройство, сами понимаете, бюджетный вариант. Здесь нету. Детям до 7 лет тоже не рекомендуется давать ему использование без присмотра этого устройства. Взрослых детям не рекомендуется. Ну что еще? Откручивается корпус легко, верхний вот этот, где вентилятор, сейчас покажу. Очень удобная штука. Гарантийный талон к нему нету. Гарантийный талон прямо на инструкции напечатан, прямо здесь. Но он пустой, никто его не заполнял, никаких печатей нет, ничего нету, вообще к нему нету. Сразу говорю, это не гарантийник, это не серьезно, нету к нему никаких, ничего к нему нету, вообще ни гарантии, ничего на самом деле по факту на него нету. То есть, если что-то произойдет с данным вентилятором, уже проще его выбросить и купить новый. Все, чтобы вам не тратиться на ремонт. Ремонт обойдется в хорошую копеечку. Я в прошлом видосе, обзоре других устройств, я вам говорил, лучше рекомендую новое устройство купить. Такое же новое, такой же вентилятор, только новый. Вот, чем заморачиваться с ремонтом, чтобы вы понимали, чтобы не тратиться. Они дешевые и проблем не будет, в принципе, чтобы их приобрести. Так, это все понты, гарантийного талона нету к нему, как такового настоящего нету. Я же говорю, я еле нашел к нему инструкцию в интернете, перекопал весь инет. Нашел на иностранном ресурсе. На иностранном ресурсе англоязычном я нашел только инструкцию к нему. Чтобы вы просто понимали, мои дорогие. Все, нету к нему больше никаких характеристик подробных. Это все, что я к нему нашел. К данному вентилятору на аккумуляторной батарее. К нему больше ничего нет. От слова совсем в интернете особо ничего не найти. Все, что я смог найти, нашел инструкцию на английском языке, перевел ее на русский.
Ну, с помощью Google переводчика. Ну, вот это все, что я смог. Все. В принципе, больше ничего особенного о нем рассказать нету. Все остальное я покажу. Так, хорошо. Теперь перейдем к самому вентилятору. Значит, вентилятор имеет вот такой вот ход. Очень удобно, можно поставить. Кстати, мой смартфон очень помещается. Но я покажу на своей обложке. Ну вот, в принципе, вот так. Помещается обалденно. Лопасти не закрывает вентилятора, не мешает вентилятору самому работать. То есть можно вот так вот сделать. Я просто вам к примеру показал, потому что я аж пишу с него. Итак, теперь демонстрирую его в работе. Сейчас покажу. В самой работе. При желании можно снять, повесить на шею. Как я покажу. Значит, сзади тоже написано, тоже видите, есть. Очень удобно. Значит, эта штука снимается. Так, давайте вначале мы с вами перейдем к режимам. Итак, режим номер 1. Работает, видите? Ой, балдеж. 80 у меня заряд. Потому что я уже тестировал и заряжал. Очень быстро разрядился на максимальном режиме. На 5. Быстро разрядился. Второй режим. Больше емкость. Сидишь, балдеешь. В жару в самый раз. Третий режим. Вообще слышно даже немножко. Ой, какой балдеж. Вы себе не представляете, какой балдеж. Третий режим. Четвертый режим переключаю. Ой, ветерок. Ой, классика. Обалдеж. Балдеж, реально говорю. И последний режим 5. Не рекомендую использовать, иначе быстро разрядится аккумулятор данного устройства. Какой балдежка. Класс. Обалденная штука. Я же говорю, серьезно. Выключу, чтобы экономить. Так. Вот я вам продемонстрировал, как он работает. Значит, его можно при желании. При желании его можно вот так вот сложить. Видите? Вот так вот поставить и вот так вот пользоваться, сложить. Наверх. Дальше. Для чего нужно снять вот эту вот крышку? Для чего ее можно снять? Делаем легкий поворот. Для чего ее снять? Сейчас я объясню, для чего ее снять. Берем вот это вот колечко. Достаем отсюда вам. Колечко. Сюда пытаемся закрепить. Сейчас я объясню нюансы. Оно не всегда держится, бывает выпадает. Его тяжело закрепить. Оно просто ни об что не держится. И через некоторое время оно просто выпадает. Ну туда, вниз, в корпус сам выпадает. Что доставляет неудобства. Вот так оно легко и быстро выпадает. То есть почему-то разработчик не предусмотрел комфортное его крепление. Вот этого колечка ароматизированного сюда. Поэтому я, скажем так, не рекомендую, если вы не хотите, чтобы оно, не дай бог, под лопасти попало. Или, аккумулятора вентилятора. И чтобы оно, не дай бог, вышло из строя, поломался у вас. Я не рекомендую с ним долбаться, с этим колечком. Один раз взяли, применили, можно положить на дно. Ладно, сейчас. При желании можно вот сюда просто положить, но вся проблема, что, видите, будет цеплять лопасти вентилятора, будет цеплять эту штуку. То есть никак не получится здесь. Негде ее возможности закрепить. Ты хочешь, не хочешь, а ничего здесь. Почему-то производитель не предусмотрел, к сожалению, удобный крепеж вот этого ароматизированного колечка. Он будет у вас часто выпадать, это колечко. То есть это такая штука, знаете, аксессуар для понтов, я так мягко выражусь. Оно не держится. Тупо не держится. От слова совсем. Крепим теперь его обратно. Пластик плотный, можно не бояться. Даже если он упадет один раз, ударится, не об сильно твердую поверхность, ничего не будет. Так, дальше. Дальше, значит, так. Шнур. Во время зарядка. Вот сюда подключается. Вот сюда подключается вот этот шнур, который идет в комплекте. Или в пауэрбанк, или зарядное устройство от любой мобильного зарядное устройство обычное будет заряжаться. Сеть и все, и зарядится. Или пауэрбанк. Вот этот конец пауэрбанк любой. И он зарядит вам этот аккумулятор в этом вентиляторе сколько, до сотки. Что могу еще сказать? Заряжается данный вентилятор часа
часов около 4 где-то. 2,5 и 3 часа где-то заряжается данный аккумулятор. Емкость самого данного аккумулятора 3000 мАч. Так что я рекомендую вам, то что называется, учесть этот вариант. Этот нюанс нужно учесть. Небольшая емкость, надолго особо не хватит, сильно так побалдеть. Но на минимальном режиме, на первом и втором режимах, эта аккумуляторная батарея, которая в нем внутри, проработает, скажем так, приблизительно часов 6-7. Где-то с часов 7 может выдержать, проработает. Чтобы вы просто понимали. Около 8 часов, плюс-минус. На среднем режиме, третьем, который я обычно использую, проработает, часов где-то около 5. Около 5 часов точно протянет. А на максимальном режиме от силы где-то 3-3,5 часа проработает данный вентилятор у вас, если использовать аккумулятор, на максимальной скорости. Это часа 3 вам от силы где-то будет, 3,5 плюс-минус где-то так. Я вам просто рассказываю об данном вентиляторе. Я буду первый, кто на русском языке делает обзор данных устройств, потому что все эти обзоры, какие есть в интернете, на ютубе, они все на английском, на иностранном языке, на испанском есть, на разных, а на русском ни одного не нашел. Даже на украинском толком нет никакого обзора. Я буду первый, скорее всего, из блогеров, кто сделает обзор на данный вентилятор, на аккумуляторной батарее. Что еще могу рассказать? Значит, единственная проблема закрепить этот шнур. Сейчас я покажу, как я нашел выход с положения. Я долго долбался с этим шнуром, пытался в это колечко всунуть сюда. Ничего у меня не получалось долгое время. Я же плохо вижу к тому же. Я пытался и так, и так. Значит, смотрите, что лучше сделать. Просовываете этот кончик шнура, просовываете сюда. Видите, просовываете вот так. И закрепляете этот кончик за эти видите, края. Вот сюда протягиваете, и таким образом можно его одеть. И он будет у вас на шейке вот так висеть, вы поняли, и держаться. Но я не буду сейчас долбаться, не буду сейчас крепить, потому что его очень трудно было, я его еле прицепил сюда. Еле с трудом большим, очень большим трудом мне пришлось очень постараться, чтобы его прицепить, чтобы вы понимали. Что могу еще о нем сказать? Дешевая вещь, стоит он где-то в интернет-магазинах, потому что мне это подарил человек. Заказал, мне курьер доставил, это еще один его подарок, моего одного знакомого, хорошего. Человек платил свои деньги, но я узнал по интернету, прошарился, прошелся, узнал, сколько стоит подобный вентилятор на аккумуляторной батарее. Он стоит, его цена где-то приблизительно, сейчас скажу, 450 гривен. Плюс-минус, 470. Есть, которые 480 его продают. Вот такая дешевая, в принципе, бюджетный вариант. Очень удобная штука и недорого, и вообще прелесть, вообще шикарно. Стоит, я же говорю, копейки. По среднему сегменту, если измерять, оценивать, то это копейки, согласитесь, вообще. Можно при желании еще найти за 350, вообще около 400 гривен можно найти такой вентилятор. Да, можно, при большом желании, на некоторых интернет-платформах, которые занимаются торговлей подобных устройств, портативных, на аккумуляторах, можно найти и подешевле. Но лучше всего уже взять спокойно за его реальную стоимость, это 450-480 гривен, плюс-минус, и не париться, и не переживать. Вы поняли. Это столько он стоит. Кто хочет, может посчитать в рубли, в доллары, в евро, можете посчитать, пересчитать свою валюту, как говорится. Я говорю, где я живу. Я живу в Украине, поэтому я и говорю, описываю цены в гривнах. Все, как говорится. Что могу еще рассказать? В принципе, ничего особенного. Можно снять эту штуку. Ее можно снять, этот крепеж, и попробовать вентилятор без этой штуки, Можно просто попробовать. Если вы хотите, чтобы ощущение получить на минимальной скорости больше, чем может с той крышкой, то я рекомендую вам снять эту крышку и так балдеть сидеть. Но такой эффект себе тоже, знаете, сами понимаете. Такой себе эффект. Он тоже нормально, лучше. То есть нет перекрытия, и он свободно воздух циркулирует.
И все, и вообще балдеешь. С крышкой лучше. Лучше выключим, чтобы я сэкономил аккумуляторную батарею. Может еще пригодится, потому что сейчас погода такая себе прыгающая. Чтобы мне его опять не подзаряжать, как говорится. Что могу еще рассказать? Ну все, в принципе. Вот единственное, что производитель не продумал для крепления колечка вот сюда, ароматизированного колечка. Вот он не продумал вот эту вот штуку. Вот здесь вот не продумано, она выпадает постоянно. И я ее как ни крепил, выпадает все равно. Хоть ты тресни. Поэтому я уже ее не использую. Вот так вот я его и использую. Рядом стоит и дует, и я балдею, если жарко. Ну, короче, классная штука. Проверил я уже не раз. Ну, что могу еще рассказать? Больше мне об данном устройстве особо обзор делать нечего. Я все вам описал, рекомендации дал, личные наблюдения предоставил, а вы уже сами, мои дорогие, кто смотрит, мои подписчики и гости моего YouTube канала, сами уже можете решить для себя, надо ли вам такая вещь или не надо. Вот такая вот вещь. Она продается почти в любом интернет-магазине. Можно найти, я же говорю, в разную стоимость. Ну, плюс-минус. Но она считается бюджетное устройство. Понаклеивали коробки. Здесь тоже ни слова по-русски, нигде ничего. Слова ни по-русски, ни по-украински. Вообще по нашему языку нету вообще на нашем языке ничего. Все только вот на иностранном, на английском в основном языке, короче. Вот такая вот тема. Это уже не первое устройство, я замечаю, с бюджетных, где нету инструкции на родном твоем языке. Ну, на нашем, на русском, на украинском. Нету вообще слова совсем. Все только на иностранном, на английском в основном. Вот такая вот печальная штука получается. Ну, что еще? Ну, все, в принципе. Цифровой дисплей отлично. Видно циферки обалденно. Вот он, цифровой дисплей. Я уже показывал. Вот здесь цифровой дисплей. Я уже показывал. Видно цифры обалденно. Я уже демонстрировал. Все видно прекрасно. Но мне по-любому нужно вот так вот присмотреться. Я же не вижу далеко. Чтобы посмотреть, сколько там заряда осталось. Но светит отлично. Циферки яркие. И все отлично. Очень удобно. Цифровой дисплей это шикарно удобно. Еще и на подсветке. Обалденно. Вообще очень удобно. Я рекомендую такой вот вентилятор. Если что, смартфон ставите там, что-то читаете или что-то слушаете, что-то слушаете и вам проветривает. Ну, свежий воздух идет от жары. Ну, спасает вас. Обалденная вещь. Рекомендую, я говорю, не пожалеете. Обалденная вещь. Шикарно, серьезно говорю. Я поблагодарил очень моего знакомого, который мне помог. Еще один подарок мне, так сказать, прислал через новую почту, через курьерскую службу прислал мне на дом. Вот такой еще один подарок. В жару выручит, я же говорю, шикарно, реально проверено на себе. Не жалею, вещь то, что надо. Я не ожидал, что среди бюджетных устройств может такая быть обалденная штука. Еще у меня в планах, в мечтах на будущее есть приобрести на зиму вариант. Такой же, только тепловентилятор. Пусть он будет чуть больше размерами, но чтобы он был тоже на аккумуляторной встроенной батарее. То есть, понимаете, да? Чтобы можно было в случае чего, как говорится, не зависеть от электроэнергии, если вдруг они опять будут, не дай бог, у нас отключение делать электричество. То чтобы не было зависимости от электроэнергии, чтобы в помещении создать тепло, и не дай бог отопления не будет, не дай бог, то вот, чтобы меня выручил тепловентилятор. Я вот такое ищу сейчас устройство, тоже на аккумуляторной встроенной батарее. Тоже ищу такой вариант. Чтобы можно было спокойно зимой как-то себя, согреть помещение свое, то есть, понимаете, да, квартиру согреть как-то, обогрев сделать помещение. Вот такие вот дела. Так что вот такая вот ситуация. Словом, хорошая штука. Ну, в принципе, мне особо сказать нечего о данном устройстве. Все обалденно, все шикарно. Я доволен данным устройством. Хороший подарок мне. У меня уже столько подарков хороших от добрых людей. Я так рад, что мне выручают, малоимущего инвалида выручают, помогают. Хоть так, и то я благодарен и за это. Хоть что-то. Теперь у меня есть. Я теперь запасся
и пауэрбанками, и на солнышке баночки у меня есть, и обычные баночки есть. У меня теперь есть и эти осветительные приборы, вот эти, тоже на аккумуляторных батареях, тоже там на солнечной батарее есть. Короче, я уже теперь все, к зиме в принципе готов, освещение будет, связь у меня будет, если что, вдруг. Ну вы поняли, в случае отключения. И вот даже в жару, независимо от электросети, кстати, его можно использовать и от сети. Как? Я уже рассказал выше. Сегодня я вот рассказал недавно. Берете вот этот вот шнур, подключаете его к обычной зарядке, которую вы заряжаете, например, свой какой-то смартфон, какое-то устройство свое, и вставляете в сеть. Поняли, в розетку. Таким образом его можно использовать и от сети, вот таким образом. Да, будет работать. И аккумулятор таким образом будет, как бы скажем, и подзаряжаться одновременно, и экономиться. Ну, то есть, понял, он не будет израсходоваться, чтобы вы просто понимали. Он может работать и во время подзарядки. То есть его можно включать и во время подзарядки тоже использовать. Да, вот такой есть, вот такая вот обалденная фишка есть. Еще одна в нем, в данном устройстве. Вот как-то так. Так что покупайте, заказывайте, ищите. Есть на интернет-платформах торговых. Есть везде. Везде есть, короче, варианты. Ищите, смотрите. Я думаю, что все окей. Ну вот так вот, в принципе, я же говорю, набор небольшой. Все, минимальный набор. Все, что к нему нужно, комплект небольшой. Я же говорю, все, что надо к нему. Для удобства, так сказать, пользователей. Для удобства покупателя, для удобства пользователя, который хочет в жару спастись от жары. Так что вот такая вот вещь. Я все рассказал, надеюсь, ничего не забыл добавить. Что еще? В принципе, все. Вот это весь обзор. Я все рассказал о данном устройстве. Класс. Но пока на ближайшее время у меня уже обзоров не планируется. Уже все. Я все устройства, какие мне подарили, я уже обзор всех их сделал. Все поделал. Больше у меня ничего не запланировано, потому что вряд ли мне кто-то уже что-то, так скажем, подкинет. Что-то. Не знаю, вряд ли уже. То, что я планирую, оно стоит недешево. Ну, я уже так прошарился по интернет-платформам торговым всяким. Поискал тепловентилятор на аккумуляторной батарее. Поискал. Но я вам скажу, это гораздо дороже, чем стоит даже, чем вот этот вентилятор на аккумуляторной батарее. То гораздо дороже стоит такие устройства. Ну, посмотрю. Если мне люди смогут помочь доброе собрать на это, то... Отлично, обязательно его закажу, короче, и обязательно. Если получится, опять же, здесь под большим вопросом. Когда мне получится это приобрести, получится ли вообще. Если мне люди помогут местные, то я, конечно, смогу собрать на это, то для зимы, чтобы я был и в тепле. Помимо что с освещением, помимо что на связи, ну, чтобы подзаряжать свой смартфон, свое устройство и свой фитнес-браслет. Так еще к тому же, чтобы я был и в тепле. Понимаете, чтобы на зиму уже подстраховаться уже конкретно. Ну как-то вот так вот. Ну пока вот такие планы на будущее. Еще есть у меня другие планы, но я не знаю, осуществимы ли они, потому что я зависим финансами от других людей, добрых людей местных. Они как в состоянии мне собрать на что, на то и получается, понимаете? То есть если бы я сам независим был финансово, я бы уже... Все бы себе это приобретал бы, уже давно приобрел бы в разных интернет-магазинах по доступной стоимости. Но, к сожалению, мои финансы поют романсы. Мне тяжело с финансами, как у малоимущего нетрудоспособного инвалида. Поэтому, ну, вот такая вот ситуация. Поэтому я не могу дальше прогнозировать, что там реально будет в ближайшее время, кто мне сможет помочь на устройство. Потому что я хочу еще как-то найти устройство, с помощью которого альтернативной энергией можно запитать, в случае чего компьютер хотя бы мой запитать. Ну, короче, вы поняли, на всякий случай так. Но это на будущее, но пока это мечта. Там тоже, чтобы он работал независимо от электроэнергии, от сети нашей, от розеток. Но это тоже такая себе тема проблемная и затратное очень удовольствие, довольно дорогое. Ну, короче, вот такие вот дела. Так что все, я все рассказал, вот я вам все описал. В принципе, мне больше особо рассказать нечего.
На этом я прощаюсь с вами. Я весь обзор сделал, как смог, хоть что смог, обзор поделал. В принципе, особо мне больше рассказать нечего. Ну, в принципе, я же говорю, проблема только с вот этой вот штукой. Ее, к сожалению, это кольцо ароматизирующее подцепить довольно проблематично, я вам скажу. Оно выпадает постоянно. Ну, короче, с ним бывают заморочки, скажем так, между нами говоря. Ну, и это тоже цеплять ремушок не удовольствие, я вам скажу. Не удовольствие, а большая заморочка. Его прицепить очень сложно. Я его еле прицепил туда. Ну, в принципе, вот и все. Особо мне рассказать больше о данном устройстве нечего. Кроме того, что это обалденная штука и выручит в жару, скажем так. Выручит, реально говорю. Выручит в жару. Ну все, в принципе, я все рассказал. Особо мне больше рассказать о данном универсальном портативном ручном вентиляторе на аккумуляторной батарее больше мне особо рассказать нечего. Очень обалденная штука. Я доволен, в принципе. Вообще от слова совсем доволен. И ни разу не жалею, скажем так, что мне его помогли, заказали и оплатили и доставили, короче. Я очень благодарен этому человеку. Большое ему спасибо. Пусть его Бог ему воздаст финансов в 300 раз больше, чем он на меня, так сказать, пожертвовал, чтобы мне было комфортно. Приятно, что есть все-таки такие добрые люди, которые способны помогать бескорыстно, без всяких выпендрежей, просто брать и помогать таким, как я, которые нуждаются. Это очень замечательно. Помогать малоимущим гражданам — это очень хорошее благословенное дело, потому что потом воздается всемиро раз благословением большим от Иеговы Бога. Ну вот как-то так вот. Все, я на этом заканчиваю обзор, я все рассказал. Будьте все благословенны, мои дорогие. На этом я заканчиваю обзор данного устройства. Все, я весь обзор поделал. 32 минуты. Ну, извините, что так долго, я уже как мог рассказал все, что мог. Больше я о нем рассказать нечего. Реально говорю, потому что бюджетное устройство, все. Там все. Вот это все, что я смог. Все, что я накопал в интернете о нем, вот то я вам и рассказал. Как-то вот так вот. На этом я с вами прощаюсь. Виктор Анатольевич с вами прощается. До следующих моих обзоров, выпусков, других речей и всего прочего. Так что я заканчиваю на этом свой обзор, потому что, как говорится, время и все. И я все рассказал. Все будьте благословенны. Всем счастливо.